Меня зовут Иван, я специалист по массажным технологиям. Сейчас хочу представить вам древнюю технику массажа гуаша. Нормальный тонус мышцы, психологическое состояние, улучшает общее самочувствие. Иван, скажи, пожалуйста, а в чем заключается сама методика гуаша? В чем ее принцип? Принцип работы разными видами скребков по телу, по меридианным структурам, увеличивает там, проводя энергетический одновременно массаж и в то же время оздоровительный. Скажи, пожалуйста, а можно диагностировать как-то с помощью гуаша? С помощью гуаша можно диагностировать дуги мышц, а также и внутренних органов. Угу. Хорошо, скажи, пожалуйста, а вот ты говоришь разные виды поскребков. А какие бывают поскребки? Это дерево, кость, металл,